Фу, дома. Такая уставшая. Пошла по потемкам в душ мыться с фонариком. Ой, кошмар. Ой, сейчас надо еще разгружать потихоньку машину. Ой, это орет крыса. Ой. Ой, кошмар. Он Федор, смотрите, конфет, печенье, колбаски кусочек, вон хлебину, а икру еще дала. Банку икры домашней. Она все там, я еще там поела, она заставила поесть. Ой. Еще и бутылку молока 2-литровую. Козьего. Ой, а это тут прыгает, а это прыгает тут. Оба, оба. Так, куда там, смотрите. Ой, ой, принцесса. Попрошайничает. Ой. Вот двигаться уже не хочется. Ой, такие уставшие, замученные. Гена вообще он на ходу ест. Да, Ген? Ничего не грел. Так, перчик А куда его кушает. греть? Жара такая. Окно хоть открой. А, ну да, я ж выезжала, все окна закрывала. Фу. Тут тоже пуга была. Да? А ну там. За водой надуло этой Бо мы как маскары. раз уезжали, это с Ясной Поляны, какая-то пурга поднялась. И тут она была. А я сейчас приехала, у меня пропущенный какой-то номер неизвестный. Я перезвонила. Бабушка старенькая, 83 года, вот. Перепутала номер. И такая живенькая, с Новой Каховки. И говорит, пробачте мне, я ошиблась. Ой, говорит, дедушка больной. Я за ним сама ухаживаю. А у нас, говорит, так неспокойно. Мы ночами не спим. Бахают, говорит, и бахают нам. Ну, ВСУ, естественно. Говорит, мы спать не можем спокойно. Окна дрожат. Ну, в общем, вот так поделилась. Поделилась бедой. Поговорили с ней так немножечко. И вот так вот бывает. Вот кто сейчас самый счастливый, видите? Папа ему кашу насыпала, он ни в какую. Домой, на диван. Вы что, целый день на диване не был? Да, Ричард? Вы что, он занятый сейчас? У него... Он не дышит прямо. Вы что? Ой, артист. Представляете, как он заснул? Лежал, лежал. И так засопел. Ой. Видали? Животное целый день был на улице, не видел дивана. А ляшечки, смотрите, как ляшечки как положил. Ой, мама разбудила. Ой, мама разбудила. Мгновенно заснул. Мгновенно. Лапы задергались. Представляете, как он балдеет на диване. Он просто получает кайф. Он не верит, что он на диване за целый день. Вот это вырастили охранника. О, лапками, лапками.
лапки вытягивает, коготочки, опускает, потом опять раз лапки. Ой, ой, ой. Комедия. Ой. Фу, ребята, столько компота пьем, я не знаю. Бутылка за бутылкой просто, бутылка за бутылкой. Я ж думала, мы сегодня пораньше приедем. Я думала, может, в 5 часов. Думаю, заедем в магазин и куплю пиво. Ой. Но мы выехали поздно. Столько дел. Так обидно, ребята. Такие дела делаем, которые были давно прекрасно сделанные. Нам взяли, все поломали. И обидно, я вам ничего не снимаю там, потому что смотрят и пакостят потом, лазят. А лазят одни и те же, естественно. Новые люди там не лазят. Сегодня мне рассказывали, кое-кто хвастался постелью, постели набрал, нарядов себе, даже знаю кто. И ничего. Сами не могут купить, хоть своруют у людей. Ой, вот так. Даже, я говорю, целый кулек у нас лежал памперсов, и остались после свекрови там пеленки вот эти. Их вообще трудно купить, вот эти пеленки одноразовые. Столько пеленок, целый пакет был. Все поворовано. А мне так для Сереги надо было. Целый куль огромный. Его у нас... Мы всегда много свекрови брали, она ж... Ну, этими пеленочками пользовалась. И прокладочки мы. Памперсы ей нельзя было, а прокладочки. Так ложили ей и пеленочки. Все, сука, поворовала. Ой. Сегодня тоже слушала. Так вот соседи. Кое-кто так пострадал от войны, ребята. Кто-то наживается на войне, а кто-то... Такое горе в дом приходит, что просто ужас. Я вот сегодня с Федоровной разговаривала с соседкой. Она мне рассказывает, потом улыбается. Я думаю, боже, как у нее силы хватает еще улыбаться. И только так вот смотрю на нее и думаю, боже, сколько она горя похлебала за 2 года. Ребята, у нее столько же горя, сколько у меня было. Ну, может, у меня и больше было, но я ее так прекрасно понимаю, потому что у нее много случилось тоже. Тоже такой ужас. Понимаете, не с одним человеком. Вот как некоторые ухаживают там за одним больным. Мне пришлось ухаживать очень много за родственниками. Очень много. Пальцев не хватит. Поэтому я ее сегодня послушала. Вообще, думаю, боже, бедная, знаю я все это. Прошла сама. И она еще улыбается. И выглядит неплохо. Для своих лет. Вот так вот, ребята. Вот так вот бывает в жизни у человека. Столько горя наваливается.
Я вот расстроилась прям, я послушала ее. Это надо такую силу воли, чтобы все это выдерживать, вот это все. Не знаю, это... И один краше другого. Я говорю, у людей одно горе, и то они там с ума сходят. А когда наваливается много горя, как у меня в один год 4 больных тяжелых, и все со страшными диагнозами. Каково мне было? И хозяйство огромное. Ну, ничего. Жизнь научит, как с этим бороться. Вот я посмотрела на Федоровну, как жизнь закаляет таких людей. А некоторые не выдерживают, конечно. Вот так вот. Я сейчас упала бы, ничего не делала. Там с Ричардом бы упала. Ой, он уже по-другому валился. Мы легли в другую позу. Кушает, ребята, совсем мало. Вот с утра Гена ему налил буквально пол мисочки. И он за целый день только съел. И сейчас ему положил вот на ночь, ну вечером, как мы приехали. Он даже не дотронулся. И не знаю, съест он или нет. А вчера он вообще ничего не ел. Утром наложили, он целый день простояло все. И вечер, и ночь. Утром ехать, а у него все целое стоит. Я Гене говорю, ну вылей, налей ему другого. Мало ли, что-то ему не нравится. Может, оно уже подкисло, целый день стояло. Говорю, вылей курям. Говорю, и тарелочку помой. Он помыл тарелочку, пошел, наложил. Ну вот он за целый день съел. Ну, пол тарелочки всего каши. Смотрите, как он лапы сложил. А ножки, а лапки задние, как, смотрите, ляшечки вместе положил. Ой. Поменялись ролями. Ребенок спит, другой. Видите, о, услышал опять, что я за него говорю. Видите, уши сразу раз. Как он понимает, что я повернулась, его снимаю. Это ждет меня спать. Видали? Спал трупиком. Ой, все услышал. Дали? Подглядывает. Это же надо такой умный. Спал без задних ног. Зевает, зевает. Только как он понимает, что я его снимаю? Это вообще, это жесть. Сколько там ума в этой голове. Видите? Угу. Сейчас мамочка придет уже, зайчик. Сейчас мама будет спать с тобой. Да. Угу. Видали? Какое оно умное. Сейчас вам будет петь самое народное. Народное из народных певиц. Татьяна Алексеева. Молодая. В 2003 году еще. Ой. И что самое интересное, муж снимал. И обратите внимание, как он снимал мои ноги. Смешно, честно говорю. Ой, ну конь, это конь троянский.
Я